Здравствуйте, уважаемые подписчики! Я вас приветствую на канале Ольга Белая Магия. Мы сегодня будем заговаривать воду. Вот я воду приготовила. Ваша задача тоже воду сейчас поставить перед экраном, пока я не начала. Будем заговаривать воду от храпа во сне. То есть, когда человек храпит во сне, в общем-то, человек сам об этом не знает, да, но остальным неприятно. Мы сейчас сделаем заговор на воду. Вы эту воду даете человеку выпивать, ну, желательно перед сном. И, в общем-то, проблема решается. Единственное, что возможно, что там есть какие-то серьезные проблемы, то есть там западание перегородки, да, например, или обвисание кожи. Тогда можно будет еще какие-то вещи поделать, типа полосканий там, да, вот что-то такое, именно медицинское. Но если проблема простая, если проблема быстро решаемая, то вот эта вода, она вполне себе очень быстро поможет и подойдет. То есть можно обойтись малыми средствами. Я надеюсь, воду вы приготовили. Ставьте перед экраном. Я вашу воду буду сейчас заговаривать. Все, я начинаю. Конь вороной бежит, зоб его хрипит. Бежит конь вороной дальней стороной. Ты, конь, храпи, да храп с храпящего забери. Сойди, храп, храпун с глотки храпящего. Ты, храп, на коня пойди. Хрипи, конь, в чистом поле. Хрипи, конь, на просторе. А ты, храпящий, по ночам не хрипи. Спокойно спи, дыхание твое чисто, дыхание твое спокойно. Делаю слову моему. Аминь. Конь вороной бежит, зоб его хрипит. Бежит конь вороной дальней стороной. Ты, конь, храпи, да храп с храпящего забери. Сойди, храп, храпун с глотки храпящего. Ты, храп, на коня пойди. Хрипи, конь, в чистом поле. Хрипи, конь, на просторе. А ты, храпящий, по ночам не хрипи. Спокойно спи, дыхание твое чисто, дыхание твое спокойно. Делаю слову моему. Аминь. Конь вороной бежит, зоб его хрипит. Бежит конь вороной дальней стороной. Ты, конь, храпи, да храп с храпящего забери. Сойди, храп, храпун с глотки храпящего. Ты, храп, на коня пойди. Хрипи, конь, в чистом поле. Хрипи, конь, на просторе. А ты, храпящий, по ночам не хрипи. Спокойно спи, дыхание твое чисто, дыхание твое спокойно. Делаю слову моему. Аминь. Конь вороной бежит, зоб его хрипит. Бежит конь вороной дальней стороной. Ты, конь, храпи, да храп с храпящего забери. Сойди, храп, храпун с глотки храпящего. Ты, храп, на коня пойди. Хрипи, конь, в чистом поле. Хрипи, конь, на просторе. А ты, храпящий, по ночам не хрипи. Спокойно спи, дыхание твое чисто, дыхание твое спокойно. Делаю слову моему. Аминь. Конь вороной бежит, зоб его хрипит. Бежит конь вороной дальней стороной. Ты, конь, храпи, да храп с храпящего забери. Сойди, храп, храпун с глотки храпящего. Ты, храп, на коня пойди. Хрипи, конь, в чистом поле. Хрипи, конь, на просторе. А ты, храпящий, по ночам не хрипи. Спокойно спи, дыхание твое чисто, дыхание твое спокойно. Делаю слову моему. Аминь. Конь вороной бежит, зоб его хрипит. Бежит конь вороной дальней стороной. Ты, конь, храпи, да храп с храпящего забери. Сойди, храп, храпун с глотки храпящего. Ты, храп, на коня пойди. Хрипи, конь, в чистом поле. Хрипи, конь, на просторе. А ты, храпящий, по ночам не хрипи. Спокойно спи, дыхание твое чисто, дыхание твое спокойно. Делаю слову моему. Аминь. Конь вороной бежит, зоб его хрипит. Бежит конь вороной дальней стороной. Ты, конь, храпи, да храп с храпящего забери. Сойди, храп, храпун с глотки храпящего. Ты, храп, на коня пойди. Хрипи, конь, в чистом поле. Хрипи, конь, на просторе. А ты, храпящий, по ночам не хрипи. Спокойно спи, дыхание твое чисто, дыхание твое спокойно. Делаю слову моему. Аминь. Конь вороной бежит, зоб его хрипит. Бежит конь вороной дальней стороной. Ты, конь, храпи, да храп с храпящего забери. Сойди, храп, храпун с глотки храпящего.
Ты, храп на коня, пойди, хрипи, конь в чистом поле, хрипи, конь на просторе. А ты, храпящий, по ночам не хрипи, спокойно спи. Дыхание твое чисто, дыхание твое спокойно. Делаю слову моему. Аминь. Конь вороной бежит, зоб его хрипит. Бежит конь вороной дальней стороной. Ты, конь, храпи, да храп с храпящего забери. Сойди, храп-храпун, с глотки храпящего. Ты, храп на коня, пойди, хрипи, конь в чистом поле, хрипи, конь на просторе. А ты, храпящий, по ночам не хрипи, спокойно спи. Дыхание твое чисто, дыхание твое спокойно. Делаю слову моему. Аминь. 9 раз мы заговор прочитали. В принципе, если у вас есть желание, вы можете записать этот заговор, да, и потом читать. И можно слово «храпящий» заменять на имя человека, которому вы заговариваете. То есть я сейчас сделала общее для тех, кто воду поставил. Если вы хотите делать это сами, это вполне действующий метод. Водичка у нас заговоренная. Вы теперь эту водичку даете выпить человеку перед сном, который храпит. Ну и посмотрите результат, в общем-то. Просто вот если действительно вы будете это делать несколько дней, сами, например, можно либо видео включать, либо действительно записать заговор и заговаривать воду самим. Тоже будет действовать, если у вас личная сила достаточно прокачанная, будет действовать очень хорошо. Ну и как любое действие, естественно, что-то сделаете взамен, то есть покормите птичек, покормите животных на улице, подайте денежку нуждающимся, либо можете донат перевести, уже по вашему желанию. Я вас благодарю за просмотр, жду в комментариях ваши отзывы, жду ваши пожелания, какие ритуалы вам еще интересны. До свидания и хорошего вам дня.